Здравствуйте, я студентка медицинского Артемовского училища. Меня зовут Юля, я на первом курсе учусь. Так как сегодня праздник День Украины, мы поздравляем жителей Артемовска, дарим им вот таких вот голубей. В голуби это как символ мира, поэтому мы хотим всем мира. Сегодняшняя акция инициирована по, по инициативе Бахмутского городского совета и, конечно же, непосредственное участие и основополагающую роль тут у нас играет общественная организация Бахмут Украинский. Благодаря помощи этой организации вы видите прекрасную экспозицию по, из фотографий тех людей, которые защищали честь, свободу и независимость Украины на Майдане в период действий революции достоинства 13-14 года. Пришли с вдохновением. Пусть на улице и прохладно, но я считаю, что такой праздник, как День чести, достоинства и свободы, это еще один повод показать украинцам, что они украинцы, объединить нас, сплотить еще раз, показать, что наш народ имеет свои традиции, умеет чтить своих героев. И я могу сказать то, что три года, как сказать, прошли не зря. Я недавно, вот в октябре, была в Киеве, была на Майдане и видела, э, ну как... Памятник Небесной Сотни, да те фотографии, люди, которые положили жизнь свою за свои интересы, и за, то, за независимость и свободу Украины, и что до сих пор там горят свечи, и до сих пор там лежат живые цветы. Я считаю, что это не напрасно. Нужно жить и стремиться к самому лучшему и, главное, миру. Денисенку Миколі Сергійовичу, командиру роди. Доброго вечора, Бахмут. Дуже радий стояти перед такою, шановною громадою, такого чистого світлого міста. Хочеться сказати одне: що ця дата це не свято, це вшанування пам'яті. І заради тих, хто сложив свою голову, і тих, хто обороняє. Ваш спокойствие. Необходимо сделать эту Украину действительно европейской. Не привезти ее в Европу, а сделать европейские ценности тут, в нашей Украине. Как... Сегодня мы будем говорить о будущем. Ребята, сегодня с нами вся небесная сотня в этом кругу. Когда мы говорили о том, куда же поставить этот баннер, были другие места. Но оказалось именно это. И они сегодня с нами, и будущее через них входит сегодня в нашу жизнь. Очень часто можно сегодня услышать, что небесная сотня была даром, была напрасно. Это не так. Если бы не Майдан, говорят, то не было бы войны. Это не так. Майдан ⁇ это было то место, которое выкристаллизовало людей, способных сопротивляться. Это то место, где каждый, находящийся на нем, почувствовал, что такое быть духовно свободным. 1 листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Це досить молода дата в нашому національному календарі. Однак за нею стоїть безпрецедентна мужність всього українського суспільства.